27 июня. Перед дождем нам обещают по прогнозам проливные дожди с грозами, поэтому хотела запечатлеть розы, потому что дожди портят розы, да и не только розы. А сейчас у них очень обильное цветение, распускается гипсофила, волшебное такое облако звездных маленьких цветочков. Есть и распустившиеся, сейчас я поближе подойду, вот видите, да? Они как звездочки, маленькие, волшебные пушистые облака, которые обрамляют вот эту канадскую, очень обильно цветущую красавицу. Джон Франклин перед вами. Полюбуемся. Очень надежная роза, никогда не подводит. Цветение обильное, цветение каждый год. И цветение повторное, оно неоднократное. Да, вы скажете, что это за роза? Больше похожа на шиповник. Возможно, она несколько рядная, у нее нет такой густомахровости классической, как у классических английских роз. Ее это никак не портит, зрителя это никак не расстраивает. И когда ты видишь огромное облако ярких, воздушных, пышных цветов, конечно, ты не задумываешься о том, что там махровые они или не махровые. Я люблю канадские розы, даже несмотря на то, что они показывают середину. Для меня это не недостаток. Скоро распустится бордзелла. Один единственный цветочек на кусте. Бордзелла была разделена в прошлом году. Вот в этом году выдала всего один, скромный. Пока еще в полураспуске. Еще одна канадская прелестница. Это Джон Дэвис. Та Джон Франклин, а это Джон Дэвис. Розовая, тоже очень пышная. Не особо прихотливая. Ну как, розы, они, конечно, всегда хотят кушать. Поэтому, если вы хотите пышное цветение, всегда учитывайте, что нужно розы покормить. И они обязательно вас отблагодарят. А как иначе? И потом любовь – это взаимное такое чувство. И если вы испытываете к своим цветам любовь, они с любовью и нежностью будут откликаться и показывать вам свои лучшие черты, свою нежность, свою воздушность, аромат. В уголке притаилась Леонардо да Винчи. Вот уж более классической розы, чем Леонардо да Винчи, трудно найти. Дождь ее портит основательно. Цветы также повисают, покрываются пятнышками. Сейчас мы подойдем. Вот. Джон Дэвис, видите, да? В обе стороны цветет. Не жадный, щедрый на цветение. Здесь же у нас мартагоны. Вот они, царские кудри. Знаете, что напоминает? Вам ничего не напоминает? А мне напоминают крыши японских или китайских домиков старинных. И вот они. Леонардо да Винчи. Оды петь я никогда не устану. Очень красивый, глянцевый лист, зеленый, здоровый. Туго набитые бутоны, волшебный аромат.
Очень сказочное сложение. Чудная роза. Цветет также повторно и очень обильно цветение. Бутонов не счесть. Ну вот поближе вам покажу, что делает дождь. Видите? Во-первых, они начинают повисать, а во-вторых, покрываться вот такой вот рябью. Не очень это, конечно, красиво. Все это портит розы. Что поделать? Над погодой мы не властны. Здесь изменить мы ничего не можем. Цветет герань. Называется Double Jewel. Почему Double? Потому что у нее цветочек белый, а внутри второй ряд вот такой вот с сиреневой прожилкой. Продолжает бушевать шалфейка Радонна. Раскрылся еще один бутон и уже практически отцветает у Ред Чарма. И распустила свой дивный цветок. Прекрасная роза, название которой Lyons Rose. Это немецкая роза Кордеса из сказочной серии роза львица. Очень красивая роза. Вы знаете, у нее внутри как будто лампочка. Видите, отцвет желтый, бежевый и даже слегка розовинка. Очень красивая. Я не могу ей налюбоваться. Раскрывает в конце, уже в конце показывает серединку. Ну, вот этого дождаться, конечно, надо. В бутоне вот такая вот красавица. Нежный беж. Очень красивая. Ну, сказочная серия, она и есть сказочная серия. Роза Lyons, еще раз вам скажу. Милаха. Классическое сложение у розы. И посмотрите, какая крупная. Дала 2 базальных побега. Вот один, вот второй высоченный. Лилию догоняет с бутонами. Будет цвести. Эта роза тоже повторно цветет. А показываю я вам розу на фоне ландшафтного, очень прекрасного, я бы сказала, растения. Называется буквица. Яркие сиренево-фиолетовые цветочки. Резная. Посмотрите, какая резная листва. Это ж надо, это прям вот как будто кто-то с ножницами сидел и вырезал эти листочки. Чудное растение. Мне оно очень нравится. Оно простое. Цветет где-то порядка 2-3 недель. Отцветая, у нее остается вот эта красивая резная листва. Прекрасно выглядит. В цветниках всегда украшение. Рядышком еще одна герань. Название ее вам не скажу. У нее темный лист. Вот такой вот синий цветок. Достаточно высокая. Достаточно высокая. Продолжает цвести фацелия. Перекрываю ее вот такие вот голубые, ярко-ярко голубые колокольчики. Ее стоит посеять только один раз. Потом она самосевом прекрасно насеивается у вас и радует каждый год. Сорняки. В этом году очень много мокрицы. Засилие какое-то. Этой мокрицы у меня никогда ее столько не было в таком количестве. Набрала бутоны лилия Бентли.
Здесь еще у меня растет восточная лилия. Вот у нее такой белесый побег. 3 бутончика. Очень красивая лилия. Она такая выдает махровость. Есть внутренний цветок. Ну, когда будет цвести, мы с вами все это увидим. Шикарное растение. Это полынь Шмидта Нана. Очень нежная, серебристая, вот такая вот, как хвойное растение. Высоким не растет. И в обрамлении, если у вас цветник, всегда смотрится шикарно. Да, ветрено сегодня. Очень ветрено. Перед дождем. Посмотрим березки. Березки оделись, опушились. Грива уже огромная. Вот так живет сейчас мой розарий.